Латвия, Рига, центр города. Срочная эвакуация жителей. В 2 соседних домах вдруг замечены трещины на фасадах. На тротуар упала штукатурка. Часть улицы немедленно закрывается для движения. Полиция заступает на дежурство. Людям предоставляют право на временное жилье, инструкции, пособия. При этом оба дома не государственная, а частная собственность. То есть забота о состоянии стен – ответственность собственников. Но все европейские страны объединяют общие ценности, и качество жизни – одна из базовых. Увидев аварийный случай в Риге, мы захотели узнать, а как эта европейская ценность, качество жизни, проявляется в обычной жизни граждан на примере ветхих домов. Перенесемся в Литву. Главный город Вильнюс наполнен историей взаимодействия многих государств, национальностей и культур. Фасады этой истории традиционно дают трещины. Если есть даже подозрение, что проблема может существовать, мы сразу это фиксируем. И, конечно же, это повод для принятия срочных решений. Архитектурное наследие «Хрущевка» – одно из самых заметных проявлений советского периода в истории Литвы. 2/3 всех многоквартирных домов здесь построены при СССР. Их строили на 25-50 лет максимум. Гарантийный срок службы почти у всех вышел. Но все больше литовских хрущевок теперь выглядят вот так. У нас есть интерактивная карта энергопотребления домов Вильнюса. У каждого здания есть цветовой маркер, показатель его энергетического класса. Если дом отмечен голубым, значит он уже реновирован и потребляет меньше энергии. Больше 3000 хрущевок в Литве уже не хрущевки. Стильные дома с современным классом энергоэффективности. Вот здесь у нас район Жермунай. Мы видим, что часть зданий уже реновировали. Другие дома будут позже. Я бы назвал Вильнюс лидером по количеству отремонтированных домов. С 2007-го в Литве идет реновация. Это особая государственная программа обновления старых панельных домов. Как они это делают? Это мистер Ренатас, руководитель проектной компании. Это советская многоэтажка, образец 1979 года. Мистер Ренатас пришел оценить задачи по ремонту, а с ним мы узнаем, как можно решить проблему трещин в старом фасаде до их появления, почему стоимость счета за отопление становится после ремонта меньше, чем была, и зачем строителю реновации художественная кисть. Но об этом позже. Антонас, расскажите, какие проблемы связаны с этим домом? Проблема есть со всем, и с крышей, и со стенами. Во-первых, в стенах есть дырки, и из-за них здание потребляет много тепла. Так проходит инспекция для подготовки проекта реновации конкретного дома. Мы не можем делать то, что сделано здесь произвольно, как нам захочется. Это должно быть сделано правильно. Одна дверь здесь, другая здесь. И уничтожено даже отопление подсобных помещений, понимаете? Потому что они текли, решили люди, вроде не надо это, все отключили, и сейчас заново будем делать. Главное, что много надо было платить. Очень за тепло много. Наш дом 150, а тот рядом 60-50 евро в месяц. После реновации? Да, 3 раза.
Тут у нас вся сантехника, стояк за сиденьем унитаза. Отлично, что это недавно сделано. Можно я здесь подсвечу? Да, это все новое. Это подвесной унитаз. И стояк был вмонтирован в стену? Да. Нужно ли ждать, пока пойдет горячая вода? Рециркуляции нет? Да-да, все правильно. Тогда сразу нужно отметить – без рециркуляции. Проектировщики обходят все кирпичные крошки, определяют, где идет утечка энергии. И да, вот это в Литве уже считают трещиной, некомфортной для жизни. У нас действительно не так уж много этих трескающихся домов. А если они есть, то они исправляются во время ремонта, после чего принимается решение, как армировать эти части, чтобы в будущем избежать этих проблем, чтобы стены не трескались. Это также определено законом, и каждое здание должно проходить осмотр 2 раза в год, до и после отопительного сезона. Мы поставили перед собой задачу отремонтировать не менее половины многоквартирных домов, которые должны быть реновированы к 2030 году. То есть, если говорить про цифры, это 2500 квартирных домов. Ремонтом ветхих типовых панелек занимается правительство. Есть агентство, единый центр компетенции и помощи. Есть администратор реновации. В Вильнюсе это общественное учреждение «Давайте обновим город». Сейчас ведет более 100 проектов. Обычно выбор сносить или обновлять зависит от состояния дома. Но в Литве и много где еще в Европе дом, как правило, принадлежит не одному, а сразу многим собственникам. Снос и перестройка многоквартирного дома в таком случае крайняя и непопулярная мера. Если каркас хороший, в таком случае достаточно отремонтировать здание. Вообще мы рассматриваем ремонт как один из основных способов борьбы с изменением климата в Вильнюсе. Большинство блочных зданий построены с использованием неэффективных строительных материалов и с недостаточными системами отопления. Они потребляют много энергии, она уходит, а значит, мы в основном греем воздух снаружи. Нам необходимо реконструировать здание и перестать нагревать воздух. Это наша миссия. Другим важным аспектом является базовое качество жизни. Когда вы живете в красивом отреставрированном здании, где обновлена инфраструктура, качество жизни действительно повышается. Это делает проживание приятнее и безопаснее. Эти микрохрущевки образца 80-х на окраине Вильнюса когда-то принадлежали Институту растениеводства. Работникам построили дома с огородиками, коммуникаций толком не провели. Родители большинства нынешних собственников воду здесь грели газовыми котлами, электрика была слабая, канализации не было. Ну а их потомки уже несколько месяцев живут в реновации. Снаружи и внутри. Да, ну вот мы еще все в ремонте, тут выглядело еще хуже. Тут я когда зашла, я сначала увидела эту квартиру, первое, что я себе сказала, ну хотя бы очень светло. Ты, может, в комнату пойдешь играть в телефон? Хорошо. Ты мультик смотришь? Вот тут вот эта вот вся стена, просто вся черная. Я не знаю, тут даже без маски заходить нельзя было. Ну, тут и жили. Я вот не понимаю, как люди тут жили, вот как можно в таких условиях просто жить. Нам так и написали, когда сделали уже всю экспертизу, что дом в аварийной ситуации. Страшно было, везде стены промокали, тут через крышу вода шла, тут зимой стены замерзшие да, у нас были. Замерзшая стена была. Так прикольно было. Приходишь, и снег у тебя в квартире. И я начала ходить по всем квартирам. И агитировать людей, что давайте что-нибудь делать, это же наш дом и все такое. Как это происходит?
Ты ходишь, звонишь в квартиру или звонишь в несколько квартир, собираешь всех и смотрите, вот надо реновацию, надо поменять это, и сделают нам и подъезд сделают. Здесь даже нет проблемы денег. Нет, совсем нет. Тут просто надо заявку написать и все. И вы даже не будете выплачивать какой-то кредит дома. Как это финансируется все-таки для вас лично, для собственников? Вся сумма делится на квартиры, на 8 квартир, и ты на 15 лет выплачиваешь банку. Но приблизительно около 50 евро в месяц только. Должны дополнительно буду платить. 50 евро в месяц. И новый обновленный дом. Да. Одна из главных вещей, которыми мы можем гордиться в Литве в отношении ремонта, это значительное финансирование. Государство финансирует около 40% стоимости реализации проекта реновации, 100% на подготовку проекта к техническим работам, инспекции и администрирование. Банк дает льготный кредит. Он предоставляется на 20 лет. 3% фиксированная ставка предоставляется на 5 лет. Жителям не нужно лично посещать банк для получения кредита. Наше учреждение, администратор проекта, берет кредит от их имени. Не все европейские страны имеют такую поддержку. В Литве у реновации есть строгие условия, кроме желания граждан. За модернизацию должны проголосовать большинство владельцев квартир. Здание должно быть построено до 1991 года, и главное, класс энергетической эффективности дома после реновации должен повыситься до уровня С как минимум в приоритете Б и А. Малоимущим и пенсионерам государство оплачивает 100% расходов. А здесь как это происходит уже в реальности этой реновации? То есть вы знаете каждый шаг. Да, там все написано. Технологию. Поэтому такая длинная бюрократия была. Что вы точно знаете? Все. Да. От и до. Да. Какие будут даже заклепочки на стенах, мы знаем. Там даже в плане написано ветер, сколько метров за секунду дует, там как-то... Какая вата должна быть. Он даже так углубляется, но... Очень дотошно все. Когда государство оплачивает эту реновацию, она должна тоже знать, за что она оплачивает. И все мы тоже должны знать. Да, и мы его и подтверждали, как жители, этот проект тоже. То есть все время вот этот диалог. Да. Говорят, что леса здесь тоже безопасные. Леса как леса. Мы сейчас можем обратить внимание на деталь? Сейчас видели, как отепляются откосы 3-сантиметровой противоветровой ватой. Отепляется без щелей, углы связываются в данном случае мягкой проволокой, скрепляются, чтобы нигде не было никакого продувания, чтобы герметичность соблюдалась. Как же старая хрущевка превращается в энергоэффективный дом? Сперва закрываются все щели. Дом одевают в шубу из каменной ваты, комбинируют 3 вида. Ватная изоляция делает стены в 5 раз теплее. Меню отделочных материалов используют такое же, как при строительстве нового современного дома. Основными лицами, принимающими решения, являются жители. Конечно, их пожелания согласовываются с городским архитектором, с администратором проекта. Например, если здание считается культурным наследием, фасад можно только отштукатурить. Если это обычный блочный дом, жильцы сами выбирают, хотят ли они, чтобы фасад был отштукатурен. Также выбираем варианты облицовки.
Она как немножко другая. Видите, тут эти с той серии все одинаковые. Тут у нас много было таких построено. Ну, обычно бывает уже крыши с парапетами, да, и они совершенно плоские. Внутри вода стекает, а тут стек воды, он наружный. Ага, Вот. никакой... сняли защиту, наверное, была, но сняли, да? Не было. Почему-то никакой не было. защиты А вы даже? тут видите защиту где-нибудь? О, боже. И вот в каком состоянии была эта крыша, когда вы сюда впервые поднялись? Стояли вот эти такие вентиляционные шахты. Был тут полный голубятник. Мы вычистили 240 кубов где-то вот отсюда этого керамзита вместе с птичьим пометом. И все эти трупы птичьи, голубящие, и все это такое. Интересно, что реновация хрущевок в Вильнюсе требует от строителей особой квалификации. Хрущевки часто попадают в защитную визуальную зону старого города, а это объект наследия ЮНЕСКО. Чердак, который мы вычистили, мы будем задувать. Там стоят такие пакеты стекловатые, прессованные, минеральные из овера. А сейчас вот она будет уникальная тем, что мы пробьем новые, делаем вот коробы, поставят новые трубы, будет прямая вытяжка, уже должна работать нормально. А чугун ломается вот просто вот так вот. Просто если его будешь резать, то здесь дышать не будет, можно ничем, и здесь пыль у жителей будет. Вот старые трубы, они ломаются, делается дырка, опять вставляются новые трубы. Мы, как проектировщики, чувствуем себя врачами. Когда вы приходите к врачу с определенной проблемой, он, установив причину вашего недомогания, работает над ее лечением и устраняет ее. А мы в этом случае делаем то же самое со зданиями. При проектировании и реконструкции зданий мы не только утепляем и ремонтируем их, но и внедряем совершенно новые решения. При необходимости элементы дома и стены усиливаются. Балконы. Балконы здесь укрепляются, расширяются и превращаются в дополнительную жилую площадь. Водоснабжение, канализация, электрические системы – все переустанавливают, плюс почти везде создается вентилируемый фасад. Просверливается отверстие диаметром 160 мм. Устанавливается мини-рекуператор, чаще всего 2, по одному в каждой комнате. Таким образом, воздух переносится из одной комнаты в другую, а затем выводится на улицу. Система рекуперации нагревает всасываемый воздух, а использованный нечистый воздух выводится. С помощью этого метода мы экономим до 90% тепловой энергии, не открывая окна для проветривания, при этом обеспечивая комфортное пространство. Когда жители начинают процесс реновации, у них уже есть договор с администратором проекта. Все стороны точно знают, что получат за 500 миллионов инвестиций, например. Предусмотрены права, обязанности, санкции, запреты. Весь процесс ремонта, от государственного приглашения на реновацию до финишного штриха кистью по швам между плитками, занимает около 2 лет. Итак, советская многоэтажка мистера Антонеса уже через год может стать вот таким домом класса А. Тройные стеклопакеты в подъезде, в каждой квартире, в каждой комнате, термостатический вентиль для регулирования температуры отопления. Семья Ирины уже почувствовала разницу, хотя все еще живут в реновации. Наставлено, чтобы поддерживало 20 градусов, потому что это такая оптимальная температура. Мы в конце месяца всегда декларируем за этот месяц, который мы используем. Так, за прошлый месяц я платила 176 евро только за газ. Это только за отопление. У нас автономный отель, потому мы сами себя погреваем. Это было 176. Вот.
уже за этот месяц, когда я платила за февраль, я заплатила только 147. Так это уже на 30 евро как бы меньше, из-за того, что уже стены обложены ватой. Так это уже как бы плюс. Получается, дом еще, реновация еще не завершена, а у вас уже снизились квитанции. Еще и окна поменяют, не будет дуть через... Да, потому что у нас очень идут через окна все, но так как бы уже вот чувствую. То есть получается довольно простая магия. Дом становится действительно крепче, и счета сами по себе понижаются. Вся эта база, для всех жителей, для всех, кто хочет реновацией заниматься, и все могут, даже я могу в Вильнюсе, на другой стороне Вильнюса открыть другого дома реновацию, посмотреть просто, как они она там будет. Да. То есть абсолютная открытость. Да, на каждом абсолютно доме. Полностью, да. Никакой магии нет, только элементарная строительная физика. Те здания, которые были построены и спроектированы до 1992 года, в них никто не считал энергосбережения. Теперь мы знаем, что энергия стоит дорого. Не только закрываются трещины, но и полностью завершается изоляция. И так создается новое качество. Итак, во-первых, это теплосберегающие решения. Во-вторых, мы можем носить теплую куртку, но она не будет выглядеть современно. Если вы посмотрите на эти отремонтированные здания вокруг нас, вы увидите, что само качество здания изменилось полностью. Жильцам будет намного приятнее жить в этом доме. В России реновация больше звучит как снос и депортация, переселение граждан в другие окраинные районы. За последние 10 лет Литва починила больше 3000 хрущевок. Латвия – 1600, Эстония – 1100. В общем процессе участвуют сотни компаний и дворы. Они бесплатно реконструируют и дворы тоже, и парковки. Обновление идет целыми кварталами. Государственная поддержка из европейских фондов. Европа хочет достичь полного обезуглероживания своих зданий к 2050 году. Это довольно скоро. Для этого поддерживает реконструкцию худших домов в каждом государстве-члене Евросоюза. Ветхое аварийное жилье не вписывается в анатомию европейских ценностей.